Ребят, всем привет! С Новым годом вас! С вами компания PandaWay. Заваривайте себе чаечек, доставайте печенюшки, а мы начинаем. Хорошо. Друзья мои, сегодня у нас на обзоре BYD Delfin EA1. Это было первое название этого автомобиля, потом они переименовали в Delfin. Автомобиль, честно говоря, был одно время нашей мечтой, прям когда он еще не вышел, когда это был концепт-кар, и мы видели только фотографии, и я прям очень хотел его посмотреть, я хотел прям очень даже его купить. Хочу ли я купить его сейчас? Об этом вы узнаете чуть позже. Такой маленький, компактный городской хэтчбэк, аккуратненький. Конечно же, сразу на ум приходит от компании BYD Юань. Это вот примерно одного и того же типа машина, одного и того же класса, размера. Но Юань с очень короткой базой. Такой козленочек, да, такой. А это у нас такой компактный хэтчбэк с колесной базой 2,7 метра, ребят. 2,7 метра. Это у нас как нормальный полноценный седан. Плюс к этому, ко всему, у нас литий-железофосфатная батарейка Blade Battery от компании BYD фирменная, которая на рынке самая-самая а-ля безопасная, наверное. Красивый такой современный Dragon Face дизайн. Но дизайн Dragon Face не оставили. В дополнение к этому они еще добавили сюда частичку акватематики. Этот автомобиль построен на платформе E3.0. Платформа, работающая с напряжением 800 вольт. Что это обозначает? Это обозначает то, что за 5 минут этот электромобиль способен принять заряд, которого хватит на 150 километров. Ребят, за 5 минут вы заряжаете автомобиль на 150 километров, представляете? Вот здесь все сразу аргументы в пользу бензиновых машин, типа, что вот это долго, я там не смогу, у меня времени нету, они сразу просто отпадают. Вы подъехали, вставили пипку сюда, да, зарядились за 5 минут, 150 километров, доехали до дома, дома зарядились до полного. Классно, да? Супер. Антон даже в шоке он. Всего у BYD Дельфина есть 4 комплектации. Одна на 301 километр с емкостью батарейки в 30,7 киловатт-часов. Одна на 401 километр запаса хода с емкостью 44,9 киловатт-часов. И 2 на 405. У нас представлена модель на 405 километров. Модель с запасом хода в 401 километр имеет мотор 130 киловатт. Модель на 405 километров имеет мотор 70 киловатт. И вот что интересно, емкость батарейки одинаковая, 44,9 там, 44,9 здесь. Но разница в запасе хода всего лишь 4 километра по циклу NEDC, а мощность почти в 2 раза выше. Как они это сделали? Скорее всего, это маркетинговый ход, так как запас хода исчисляется по циклу NEDC, а цикл NEDC это там а-ля 60 км в час, и чуть-чуть педальку там давить, да, еле-еле. И что 70 киловатт у вас движок, что 130, на 60 км в час одинаковый расход. Всего есть 4 цвета: синий, розовый, серый и белый. Но в разной комплектации есть разное количество цветов. Оптика стоит современная, это у нас LED и линзы. Тормоз нажимаю. Да. Поворотник.
При включенном поворотнике вы слышите такой приятный звук китайского народного музыкального инструмента. С виду он компактный, но на самом деле нифига не компактный. Длина 4,1, ширина 1,8, высота 1,6. Так вот, с кем его можно сравнить? Если взять китайский рынок, тут ближайшим по размеру у нас будет Nedja V. Она чуть-чуть меньше на там пару сантиметров, она уже и она ниже чуть-чуть. Но с виду не скажешь. То есть смотришь на дельфина, кажется, он такой маленький, компактный. По факту получается, что Nedja V она меньше даже. И еще интересный момент. BYD Yuan Pro по длине 4,4 метра почти. Чуть-чуть меньше. Здесь 4,1. У Yuan Pro колесная база 2,5 метра, а здесь 2,7 метра. Как они это сделали? Как они умудрились вообще это сделать? То есть здесь у нас колесная база такая же, как у Toyota Corolla. Слушайте, мне прям не терпится сесть за руль, погонять на нем, посмотреть, как он себя ведет на дороге вообще. Интересно. Нажимаем тормоз, нажимаем кнопочку старт. Все, бесключевой доступ у нас. Активировалось все. Поехали. С ручника снимать не надо, просто нажимаем драйв и поехали. Это хорошо. У нас здесь не максималка. Движок 70 киловатт. 92 лошадочки. Слушай, ну резвый разгончик у него такой. Мы сейчас доедем до трассы и протестируем разгон. Мне интересно до сотни. За сколько она разгонится? Заявленный, по-моему, 10 с небольшим секунд. Шумоизоляция хорошая. Такая, ну она не супер, но для своего класса она прям хорошая. Слышен шум мотора, но не очень так явно прям. Сейчас у нас стоит комфортный режим руля. То есть в этом режиме идет такая плавная рулевочка такая. Переключим мы на спорт. Стало чуть-чуть немножечко более жесткая, более информативная управляемость такая стала. В принципе, комфортный режим мне нравится. Брейк тоже у нас есть переключение. Сейчас у нас стоит комфортный режим торможения. Нажимаем. Оп. Теперь переключим на стандартный. Чуть-чуть более такой жесткий стал. Заявленный клиренс 16 сантиметров. Небольшой, ну и не маленький. Для городских условий в самый раз. Здесь установлена система 360 градусов, камера спереди, камеры в зеркалах и камера сзади. Это все неинтересно. А давайте мы посмотрим то, что интересно. Заглянем под капот. Один раз дергаем. Еще раз дергаем. И открываем просто, да. Не надо пальцы просовывать. Полный доступ. Не запечатано, не запломбировано все. Да, вот он у нас движочек стоит. Замена всех жидкостей. Все, пожалуйста. Доступ есть. Стальная конструкция. Алюминиевых компонентов что-то я здесь даже и не вижу. Максимальной комплектации 1450 килограмм. В средней комплектации 1405 килограмм. И в самой минимальной комплектации 1285 килограмм. Здесь у нас нету теплошумоизоляции. Плохо. Движок установлен. У нас передний привод здесь. Один движок. 70 киловатт. Конкретно в этой комплектации 70 киловатт, 95 лошадиных сил. Расход, ребят, получается здесь 11,2 киловатт-часов на 100 километров. Это расчетный расход по циклу NEDC. Если примерно посчитать по китайским ценам на зарядку и китайским ценам на бензин, это будет равняться 1,5 литра на 100 километров. Лючки зарядки оба, и Fast Charge, и Slow Charge, стандартные, да, расположены с правой стороны в передней части автомобиля. И вот, ребят, мне интересно, почему они так делают, а? Вот, Антон, вот ты можешь мне объяснить, почему они практически во всех автомобилях они делают с правой стороны? То есть водитель выходит, и можно обойти машину, вот так сюда подойти, чтобы вставить зарядку. У меня в Ливане зарядка вот здесь стоит, сзади, с правой стороны. Это максимально неудобно. Максимально. Производитель беспокоится о здоровье водителей. Чтобы ходили Чтобы пешком. больше ходили. Точно. Самое это интересное, что есть система V2L здесь. В порт медленной зарядки вставляется вот такой маленький переходничок, и у вас полноценная система 220 вольт. Включили там чайничек,
устроили барбекюшечку, устроили романтик со своей второй половинкой, освещение, фонарики, там кофеечек, красиво. И от него же вы можете зарядить машину вашего друга. Вот Антон мне звонит, допустим: Лех, я тут застрял, у меня там села батарейка, не рассчитал. Антон любит до последнего выкатывать свою машину. А так я раз подъехал, оп, проводочек, зарядили его, и он доехал до дома. Какой же здесь багажник? Багажник, ребят, не маленький, 345 литров. Если задний ряд убрать, сложить, получается 1310 литров. Неплохо, да? Есть тут сзади вот такие вот рычажки. За них мы так потянули, оп, и откидываем вот эту часть. О! Такой глубокий багажник. И они еще даже умудрились сюда сделать нишу для зарядки, для V2L, для знака. Бесключевой доступ, ребят, но только с одной двери, с двери водителя. Удобно. Закрытие также. Только с двери водителя можно заблокировать автомобиль. Гарантия на автомобиль пожизненная. Но пожизненная гарантия с китайскими условиями. Во-первых, это только для первого владельца. Во-вторых, в год вы должны проезжать не более 30 тысяч километров. В-третьих, вы должны проходить своевременные техобслуживания каждый год только в официальных сервисах BYD. Четвертое, вы должны использовать только оригинальные материалы BYD, запчасти. Если же вы машину продали, или же если вы нарушили условия пожизненной гарантии, ваша гарантия превращается в ограниченную гарантию, которая распространяется на 150 тысяч километров или 8 лет. В принципе, тоже неплохо. Выезжаем мы на трассу, и сейчас мы, наверное, высадим нашего друга Антона, чтобы он не занимал лишние секунды, не тратил нам лишние секунды разгона. И мы сделаем замер скорости разгона с 0 до 100. Наш приборчик активен для замера скорости, для замера ускорения. Сейчас мы сделаем тесты в двух режимах. Это эко и спорт. Сейчас у нас режим эко. 3, 2, 1, поехали. Так, разгон до сотни составил 11,7 секунд. Так, режим спорт, поехали. Так, ну что, у нас получилось 11,5 секунд как в эко, так и в спорт режиме. Динамика хорошая для своей мощности, довольно-таки неплохая динамика при 70 киловаттах, да? Кстати, у нас расход, вот сейчас мы едем, ну это я сейчас погонял, да, 14,1 киловатт-часов на сотню он показывает. Хороший расход, экономичный такой. Заглянем в салон, посмотрим, что там внутри. Так, кстати, посадка, смотри. У нас регулировки руля здесь нету, да, по-моему? А, нет, есть. Есть, по высоте есть. По вылету нету, только по высоте. Максимально сделал высокий руль. И что у нас получается? Если я захожу со своими длинными ногами, то в таком положении тяжело протянуть, то есть мне нужно ногу выставить вперед. И тогда, в принципе, нормально я усаживаюсь. Приветствует нас система BYD. Что сразу бросается в глаза? Это ручка, такой плавник дельфина, и здесь идет вот эта вот такая вставочка кожзама, как будто шкура дельфина, да, тоже вот они вот эти вставочки. Морской стиль. Дефлекторы, как выхлопная труба гидроцикла, изгибы морские, наверное, да, это у Вольфганга, у него в голове крутилось море, у главного дизайнера компании BYD. И вот он рисовал все это такое. Приключение РНД. Рычажок такой, да? РНД. Интересно, новое. Я сейчас попробовал. Неплохо. Это не кнопки, это все
вращающиеся элементы эко и спорт. И есть режим бездорожья. Стандартный режим рекуперации и повышенный. Аварийка. О, звук. Звук классный. Автоматический климат-контроль. Включение-выключение. И далее идет ручное включение-выключение кондиционера. И обдув, подогрев стекол. И здесь у нас колесико громкости. И здесь же, вот на этом барабанчике, есть функция. Нажимаете, и у вас выключается мультимедиа. Руль, ребята. Здесь у нас не сенсорные кнопки, нормальные, человеческие. Да? Мягкий, очень приятный руль. Обтянутый кожзамом. Это не пластик. Он мягенький такой. Приятный, комфортный. Снизу срезанный. Удобно. Для ног, в принципе, место и все хорошо. Управление также на руле комфортное. Кнопочки вот эти, сенсорные кнопки я не люблю. Здесь механические кнопки, они меня радуют прям вообще. Мы сейчас поищем какие-то неровные места специально. Позаезжаем в ямки и посмотрим, какая подвесочка. Мне, вот сейчас, пока мы едем по дороге, мне кажется, она такая средняя, не совсем жесткая. Но мне кажется, она хорошо проглатывает. Да. Прямо такие вот неровности точно. Колеса, в принципе, средние, да, 16 дюймов у нас. База довольно-таки большая. В принципе, мы едем и какого-то дискомфорта я не ощущаю. Обзор зеркал маловат. Но они стоят, расположены низко, не мешают обзору, не закрывают обзор дороги. Вот это хорошо. Стойки много не закрывают, все здесь хорошо. Задний вид у нас, обзорность тоже неплохая. Амбразура небольшая, но ее в принципе хватает. И обзорность дороги тоже хорошая. Левый подлокотник, он немного низковат для меня. Возможно, под мой рост он не подходит. А если я сидушку могу опустить, опускается сидушка по высоте, то есть я могу ниже себя опустить. Если я ниже опущу себя вот так вот в пол прям прижму, тогда у меня левая рука хорошо лежит. Но так ездить, конечно, неудобно. Я поднимусь повыше. Вот. И в этом случае мне немножечко он низковат. Правая рука хорошо лежит. Здесь не широкий подлокотник, да, но тем не менее рука хорошо, удобно лежит. Вот сейчас мы уже тут заезжаем на такие неровные места. Тут начинает что-то греметь. Возможно, это наше оборудование гремит. Сейчас мы проверим. Вот они, да, ямы пошли. Слышен шум от арок идет. То есть шумоизоляция такая, она неплохая, я бы сказал, но и не очень хорошая. Средняя шумоизоляция. Ребят, все, конечно же, да, сравнивается в сравнении с ценой. Все зависит от цены. Здесь поэтому я даже не могу его так откровенно хейтить, да, за всякие какие-то минусы, потому что цена все-таки хорошая. Цена на эту комплектацию 109 тысяч юаней. Это в своем классе она максимальная комплектация. То есть в классе 405 километров запаса хода. Там две комплектации есть. Это максимальная. Она стоит 109 тысяч юаней в Китае. Стоимость на минимальную комплектацию 93 800 юаней. Это комплектация с запасом хода на 305 километров по циклу NEDC. Посмотрим качество системы 360 градусов. Давайте. Вот, смотрите, можно включить прозрачный режим. Получается перед, зад, лево, право. Только так. Экранчик у нас два положения, да, это вертикальный и горизонтальный. Переключается как на экране, так и на руле с левой стороны. Здесь же у нас на руле с левой стороны есть включение-выключение круиз-контроля. С правой стороны управление мультимедией, прием вызова, вызов голосового помощника и настройка экрана водителя. Автохолд, кнопка ручник и включение-выключение ESP. Беспроводная зарядка у нас есть, она вот здесь. Работает. Снизу есть два USB разъема и посерединке есть слот для карт памяти видеорегистратора. И с правой стороны 12-вольтная розетка, он же прикуриватель. И здесь рядом есть вот такая скрытая полочка. Как вы думаете, для чего и почему ее сделали? А потому что в подлокотнике этой полочки нету. Потому что сделали вот такой вот нишу. Бардачок нормальный, средний, сенсорные лампочки. И есть
панорамная крыша. Не люк. Но красота в зеркалах. Фу, смотри, тут даже освещение есть. Ничего себе он. И сделали, видишь, как они в крыше. Где-то мы уже с тобой видели такое. Я считаю, что Дельфин, в принципе, хороший автомобиль. Взял бы я или нет, я бы, наверное, не взял. Не взял бы я по каким причинам? Сугубо лично мое мнение, дизайн немножечко не мой. Второе, запас хода, ребят. Изначально мы читали в новостях, там сколько там был запас хода? 600, по-моему, 600 тысяч. Они планировали выпустить машину на 600 километров запаса хода. Сделали они 300 и 400. Для такого ценового диапазона хочется немножечко побольше, там, чтобы 500 было так. Потом разгон. Было 3,9 секунды заявлено. Но это был маркетинговый ход. Они, оказывается, имели в виду с 0 до 50 километров. Хитрые производители дешевых, маломощных электромобилей, они считают разгон с 0 до 50, а не с 0 до сотни. Я бы не сказал, что это минусы, это именно нюансы, именно мои лично, которые меня, в принципе, оттолкнули от покупки этого электромобиля. Главный минус, да, вот этот экранчик. Но мне он не нравится. Маленькое окошечко такое. Ну, смешно выглядит оно. Не солидно, не серьезно. Даже больше вот этот экран оттолкнул меня от покупки, чем там что-то другое. По управлению лепестки у нас хорошо расположены под пальцы, прямо вот в некоторых машинах они расположены немного далеко и приходится тянуться. Здесь же у нас все, поворотники и все прочее, все очень легко активируется. Дефлекторы, прям у дефлекторов ход, слушай, такой мягенький, прям такой, знаешь, как будто на каких-то пружинках такой, на резиночках такой. Я все-таки жду BYD+. Что касается безопасности, ребят. Airbag здесь, airbag здесь, airbag здесь, airbag здесь, airbag здесь, здесь и сзади 2. 8 подушек безопасности. Сиденье, ребят, это не кожа, это приятный такой кожзам. Мне кажется, вот летом будет жарко на них сидеть. Потому что он только прорезиненный. Ну это вот как в диване. Не перфорированный. И мне кажется, что попа будет потеть все-таки. Поэтому чехольчики, конечно, нужны будут сюда летом. Ребят, что касается системы, здесь мы останавливаться не будем. Скажу только то, что это BYD, и здесь есть возможность переключить на английский язык. И, конечно же, как вы помните, сюда можно поставить любое приложение с флешечки прям раз, APK-файл засунули, все, красота, у вас Яндекс.Карты или Яндекс.Музыка, все супер. Тебе Яндекс еще не платит? Надо, кстати, написать Яндексу, пускай платит мне. Так, ребят, прежде чем перейти на задний ряд, я, конечно же, сел максимально удобно, максимально комфортно, ножки вытянуты. Все, переходим, смотрим, что там. Смотрите, запаса хватает при таком условии, что я сел сам за собой, откинул сиденье максимально назад. Вот, и мне здесь хорошо, комфортно. Вот, поднимем еще подголовничек. Все, классно, слушай, вообще. Подлокотника нету. Есть тут у нас подстаканник один и есть один разъем USB. Ровный пол, да, вы помните, плюс электромобилей ровный пол. Стекло заднее опускается до конца или нет? Ага, не опускается. Вот у нас получается самое нижнее положение. Автоматического закрытия стекла нету. Пороги у нас закрытые, но, как вы можете наблюдать, чистых ног у вас не будет. Здесь поговорка «закрытые пороги, чистые ноги» не работает. Колеса здесь 16-дюймовые, китайского производства резина у нас, да, стоит. В максималке, у которой мотор 130 киловатт, установлены 17-дюймовые колеса. Дисковые тормоза по кругу, подвеска стандартная, ничего особенного. Спереди Макферсон, сзади у нас полузависимая подвеска. Регулировка сидения электрическая только со стороны водителя. Там ручная. Классно, что экранчик вместе с рулевой колонкой находится, да, на месте. Получается, когда ты руль двигаешь, ты экранчик не перекрываешь. Это хорошо. Мне очень нравится, когда ты приводишь машину в действие. Тут такой звук. Пью. Так, ну, разворот. Слушай, в 2,5 полосы уложились. Так, не знаю, что ты хейтишь этот экран. Он вообще никак не бликует. Так что по мне так норм. Вообще машина классная, достойная, конечно, она этого всего. Меня спроси, взял бы я, не взял, я бы взял. Определенно бы взял бы, потому что это идеальное соотношение цена-качество. По мне так. i1 Y чуть дешевле выглядит внутри, мне так кажется.
Ну а если сравнить с BYD Yuan Pro? Там багажник дурацкий, все остальное поинтереснее будет. Мне не нравится там колесная база. Колесная база, он козлит нещадно просто. Я бы взял бы, мне нравится и соотношение цена-качество, мне нравится исполнение материалов. Вот это вот все вот не такое все ущербное, это все на ощупь все очень приятное. Торпеда, вот это вот кожа змеи, кожа дельфина, нельзя так говорить. Ну вот, собственно, как-то все это приятное на ощупь. Не вызывает. Панорамная крыша очень классная, тоже она такая, объема дает много. Ну, естественно, BYD-шная система, она прям сильно подкупает. Эргономика, мне кажется, удачная. Ручка, по мне, так вообще классная для открывания дверей. Вот знаешь, что мне еще здесь не хватает? Автопилота. Автопилота не хватает, но заплати чуть побольше, 120 тысяч юаней, 120 800, и он там будет. Вот, а здесь круиз-контроль, не адаптивный, обычный. За эти деньги это хорошая машина. Батарейка, мне кажется, маловато, врут они по расходу. Вот, у него расход 13,8 минимальный. Проедет ли он 400? Ну, хозяин сказал, что он проезжал на нем 390. Больше он, типа, это не выкатывал в ноль. То есть там что-то оставалось? Что-то оставалось, он сказал, еще 10% осталось. Я и на своей 465 проехал, но я там не превышал скоростного режима 80 км в час. Друзья мои, спасибо за просмотр данного ролика. Надеюсь, вам все понравилось. Надеюсь, вы с нами. Надеюсь, вы подписались на канал. А с вами была компания PandaWay из Китая. Будьте с нами, и у вас все будет хорошо.